Всем привет! Я спою песенку пиратскую эталонную, которую мы написали вместе с Георгием Коном в далеком 1980 лохматом году. Черный флаг из белой тряпки развивался за кормой. Пожилой пират Охапкин сочинял письмо домой. Дорогая моя Фрося, будут бить меня сейчас. Я конец неловко бросил, капитану вышиб глаз. А наш старший сын Сережа под арестом частый гость. Как сморкнет веселый Роджер, так пробьет его насквозь. На 5 лет по заграницам абордажный дан нам план. Ежели кто у нас родится, назови его Степан. Ты, муссон, сильней пасать в паруса фрегата. О, как я могу писать песни про пиратов.